Воспоминания о Нибелунгах. Это было почти перед самой войной. Мы смотрели немецкий фильм «Песнь о Нибелунгах». Фильм, конечно, не мой, и веселый топер из студентов лихо наяривал на пианино что-то смешное. И мы хохотали, когда белокурый красавец Зигфрид умывался кровью дракона под мелодию популярной в ту пору спортивной песни. Мы изучали тогда немецкое средневековье. Мини-занг, майстер-занг. Мы любили щегольнуть каким-нибудь звучным именем, каким-нибудь Вальтером фон дер Фогельвейде. Оставалось несколько месяцев до начала этой войны, с которой мы возвращались долгие годы, с которой не все мы вернулись. Мы, от души хохотавшие над этой отличной шуткой, Зигфрид умывается кровью дракона, умывается кровью. Алена Рачкулик исполнит песню Владимира Васильева на одной из самых пронзительных стихотворений Юрия.